Продолжаем тему рецептов для аэрогриля. Сегодня мы приготовим нежнейшую рыбу по-монастырски. Посмотрите, какое сочное получилось блюдо. Картофель, рыба и лук приготовились идеально. Все очень нежное и ароматное. Весь процесс запекания займет 35 минут. Я покажу вам приготовление поэтапно. Сначала подготовьте рыбу. Разделайте ее на филе, посолите и поперчите. По желанию добавьте любую приправу для рыбы. Отставьте филе в сторону мариноваться. Для этого рецепта в аэрогриле я не отвариваю картофель заранее. Используйте сырой картофель. Нарежьте его небольшими дольками толщиной примерно полсантиметра. Возьмите формы для запекания и хорошо смажьте их растительным маслом. Выложите картофель в формы, сверху смажьте его маслом и слегка подсолите. Отправьте в печь на 17-18 минут. Используйте режим запекания при температуре 180 градусов Цельсия. Пока картофель запекается, подготовим остальные ингредиенты. Нарежьте лук тонкими кольцами, не толще 2-3 мм. Натрите на крупной терке сыр и вареные яйца. Теперь сделаем заправки. Смешайте нарезанный лук с майонезом. Отдельно смешайте натертые яйца с половиной сметаны и щепоткой соли. Оставшую сметану смешайте с натертым сыром. Переходим к следующему этапу. Наш картофель уже готов и подрумянился. Важное примечание. Картофель должен полностью пропечься. Время может немного меняться в зависимости от сорта картофеля и модели вашего аэрогриля. Если нужно, переверните дольки и добавьте еще 4-5 минут. Сверху на картофель выложите слой лука с майонезом. По желанию добавьте еще немного перца. Отправьте в печь на 5 минут. Режим запекания 180 градусов Цельсия. По истечении времени выложите слой яиц со сметаной. Сверху положите маринованное филе рыбы. Снова отправьте в печь на 8 минут при той же температуре. Не забудьте смазать рыбу растительным маслом. Спустя 8 минут смажьте рыбу смесью сыра и сметаны. Запекайте финальные 4-5 минут до золотистой корочки. Вот и все. Посмотрите, какая аппетитная золотистая корочка у нас получилась. Сметана и лук идеально дополнили рыбу, сделав ее очень сочной. Обязательно попробуйте приготовить это блюдо именно в аэрогриле. Это значительно экономит время без потери вкуса. Если у вас есть свои секреты приготовления рыбы по-монастырски, обязательно поделитесь в комментариях. Для канала Горшочек Вари очень важна ваша поддержка. Поставьте лайк, если рецепт вам понравился. И подписывайтесь, чтобы не пропустить новые вкусные эксперименты. Приятного аппетита и до новых встреч в следующем выпуске.